16-го лайка, мистер Сани, это а наши гости, мы будем раскрывать у всех не только стартапов, а и взагали надзвичайно развивающих проектов. Наприклад, какие навычки это досягти достичь ты у дигита. И как организовать совершенно бесплатный семинар вместе с крутейшими, во главе крутейших спикеров, мы об этом, кстати, сейчас узнаем у наших гостей, которые ожидали с вами общения, естественно. Марія Андрієнко та Віктор Наумкін організатори проекту «DIY in Digital. Зроби себе сам. Це безкоштовний семінар, який відкриває молоді з обмеженими можливостями слуху, інтернет-маркетинг, СММ, СЕО та інші дуже популярні та перспективні у нас час професії. Марія та Віктор. Доброго дня ще раз. момент, когда вас приглашали, а вы читали информацию о том, что в интернете, в Нью-Йорке, да, ну, в интернете в США, есть информация. Ну, США, точнее, есть Кэмп Марк Севен, как да. раз там помогают снимать клипы и так чином на работу. А вот в Украине еще есть подобное. Образовательных программ в мире достаточно много, и они нацелены на то, чтобы глухие чувствовали себя полноценными членами mm -hmm. общества. И как раз вот этот лагерь, да, он обучает молодых ребят, школьников, а кинопроизводства. кинопроизводства. И пройдя его, mm -hmm. они могут, по крайней мере, себя попробовать в создании каких-то фильмов, клипов, роликов. А вот на кого в таком случае э, могут выучиться э, те парни и девушки, посещающие ваши семинары? Э, как они могут воплотить свою мечту в реальность? Кем они могут стать у нас в Украине? По итогам этого курса мы ведем переговоры с одной из маркетинговых школ, mm -hmm. академией, о том, чтобы они взяли... Uh, и создали тестовую группу mm -hmm. с переводчиком для ребят, которые хотят э, постичь язык какой-либо из э, интернет-профессии. При mm -hmm. этом это будет платный курс, ребята сами за себя заплатят. Какие ресурсы должны быть в человеке, заложены, кто хочет заниматься вот диджитал-искусством, я это так назову, потому yeah. что реально на своем роде Marketing, творчество. Могу сказать по опыту своему, своих друзей, на самом деле техническая сторона, она второстепенна. Главное, чтобы человек был креативным, mm -hmm. чтобы он интересовался новостями, всем, что происходит, mm -hmm. хотел попробовать Э, там любое приложение mm -hmm. или любую программу, которая появляется, э, чтобы он умел быстро перестраиваться и обучаться, это то, что самое самое важное. Mm -hmm. Что могли такого интересного э, услышать или, может быть, понять для себя открыть люди за один день вашего семинара? Наш семинар называется DIY, DIY. in Digital. Uh -huh. Хэштег себе сам. Uh -huh. Вот. Я предполагаю, что они придут домой и скажут маме, папе Я могу. А я знаю, что мы тоже можем. И мы сейчас пойдем на улицы нашего города для того, чтобы обучить неким азам языка жестов нашу молодежь. Хорошо? Ты когда-нибудь увлекалась языком жестов для э, людей, у которых есть проблемы со слухом, например? Да, пользовались. Не, Частично иногда. Мы деток учим на какую-то музыку, на песню жестами показывать слова. Не изучал, но только знаю одну штуку. Спасибо. О, круто. Привет, обычный там. Итак, ты меня научила, что жест следующий, который ты будешь показывать, называется "Мы близкие люди", правильно? Так, а как будут, например, как будут аплодисменты на жесте для глухонемых? Это были аплодисменты, товарищи. Вот так. А хочешь, я тебя научу э, неким жестом. Вот ты ими будешь пользоваться в дальнейшем, да? Я кухаю тебя! А ми гортали сторінки, так би мовити, Ютубу, і знайшли такого хлопця, який постійно дефілює та досяг величезного успіху саме у модельному бізнесі. Звати його Найл Дімарко. Це хлопець із Америки. Так, у нього є проблеми зі слухом, але не зважаючи на це, він досяг неймовірного успіху на подіумі. І ось таке питання: а чому в Україні такого не відбувається? Наприклад, люди, які досягають, не зважаючи на якісь проблеми успіху. На самом деле у нас в страні очень много таких цікавих лічностей і людей, які несмотря на свои проблемы со сухом, достигли каких-то высоких результатов. Почему об этом мало слышно? Ну, не знаю, это, наверное, стереотипы общества современного. Как-то они стараются обходить э, такие проблемы ну, мимо, поэтому не, не очень-то затрагивают. Вот самые яркие вот, примеры за последний, вот, скажем, полгода. Э, Неслышащая девочка из Украины э, стала, получила титул Мисс Мира. Потом довольно известная личность есть у нас среди нас не слышащих – это э, глухой архитектор, который спроектировал несколько станций нашего киевского метро. Ничего об этом себе. тоже мало кто знает. Почему мы об это этом все, не знаем? <связь> это все сплошь и рядом, но это <связь> все не так заметно, поэтому не знаю. Почему самого вуза набирают людей из с слуха? На данный момент, если так в общем говорить, то есть только одно учебное заведение, где учится много неслышащих, 120 человек около. 120 Это Киевский человек? колледж ага. легкой промышленности. Это единственный вуз, пока что в Украине, который готов полностью вот уделять внимание именно обучению неслышащих. Ага. Другие вузы, ну я не скажу, что там нет глухих, но они есть, но по единице. Ага. Ваш семинар прошел более чем успешно. Скажите, что у вас в дальнейшем в планах? Что будете организовывать? Какие ивенты? Куда мы с придем? Мы бы хотели развивать эту тему не только в диджитале, но и mm -hmm. поискать другие области вот та же архитектура, да, которые mm -hmm. могут быть интересны для ребят. Здесь нужно работать на самом деле с системой образования. Спасибо вам за вашу полезность. Спасибо, что пригласили. Ребята, вам спасибо за то, что вы слушали. Вот видите, невзирая ни на что, мы идем к своей цели, пробиваем стены. И проблемы лишь только нам в помощь, потому что у нас все всегда удается. Это стартап-шоу Сани Лаги. И пропоную встретиться ровно за годину, адже у продолжения стартап-шоу с Нескафе в одному на тебя ждут креативные идеи, неимоверные факты и несподеванные арт-проекты. Среди них обязательно будем рассказывать про арт-объекты из сметя. А еще самые опасные знаменитости в интернете мы огласим весь черный список и Комнатная метеостанция, демонстрирующая погоду. А у нас всегда солнечно и без дождя. Между прочим, будьте с нами через час.